Дорогие друзья, прежде чем я начну говорить по существу, я хочу сделать вам музыкальный подарок. Смотрим и слушаем. Are you still alive, my dear old lady? As am I. Hello to you, hello. Up above your hut, may there keep steady that untold, heartwarming evening glow. You are worried, and although you hide it, miss me badly, so tells me a note. It says you go often to the highway in your tattered, old-style sleeveless coat. You keep seeing in the bluish twilight just one scene come vividly to life, as if someone in a tavern fist fight plunges in my chest a Bowie knife. It's all right, my darling, worry not. It is just a painful fantasy. I'm not that much of a hopeless sort as to die before your face I see. Don't wake up what ceased to be desired. Don't disturb what never did come true. Early loss and feeling all too tired are the things I've had to struggle through. And do not again teach me to pray. There is no return to things of old. You're my only joy and true mainstay. You alone, my radiance untold. Now come down, chase worries all away. Miss me not so badly, I'm afloat. And don't go so often to the highway in your tattered, old-style sleeveless coat. Тот романс, который вы услышали, исполнил Александр Коптев, мой однокурсник по переводческому факультету Института иностранных языков, с которым я дружу до сих пор. И я очень горжусь тем, что мне удалось убедить его исполнить этот романс под камеру, потому что Саша, хотя он и является в прошлом участником довольно известного музыкального ансамбля «Лингва», в последние годы не выступал и не пел публично. И я им очень благодарен за исполнение этого романса, который вы, конечно, узнали. Он написан на стихи Сергея Есенина, но прозвучал только что в переводе на английский язык. А этот перевод выполнен вашим покорным слугой. Это одно из стихотворений Сергея Есенина, которое вошло в сборник произведений нашего великого национального поэта, выпущенный к 125-летию со дня его рождения издательством «Аудитория» на двух языках, на английском и русском. Теперь у вас возникнет, возможно, закономерный вопрос. Как дошел ты до жизни такой? Или, используя известную цитату и перефразируя ее немножко. Не пора ли, друзья мои, нам замахнуться на Вильяма, знаете, нашего Шекспира? Как это тебя угораздило замахнуться на Сергея нашего Есенина? И вот об этом я хочу вам рассказать. Хочу вам рассказать об этом опыте и предупредить, что повторять этот опыт я вам не рекомендую. И надеюсь, я смогу объяснить, почему. Все началось с телефонного звонка. Мне позвонили и предложили несложную работу – синхронно перевести театральный спектакль. Когда я поинтересовался, что это за спектакль, оказалось, что он целиком построен из произведений Сергея Есенина. «Мы поймем, если вы откажетесь»,
сказали мне по телефону. Но мы готовы предоставить вам заранее и фонограмму спектакля, и его текстовую расшифровку. Кроме того, возможно, вы найдете переводы многих произведений в интернете. Да, но если какие-то стихотворения найти в переводе не удастся, вас устроит прозаический подстрочник? Спросил я. Да нет, Дмитрий Иванович, сказали мне. Нам хотелось бы услышать именно поэтический перевод. Я попросил времени на размышление. В конце концов, подумал я, поэтический перевод – понятие растяжимое. На Западе, например, при переводе стихов вообще ставится практически единственная задача – передать смысловое наполнение и некий образный ряд стихотворного произведения. Иногда с минимальной ритмизацией подстрочника. Ну а передавать рифму там вообще почти никто не пытается. Но главной причиной, по которой колебался я недолго, была мысль, ну как же можно отказаться от соприкосновения с творчеством великого Есенина? И я дал свое согласие. Свою подготовку я начал с поиска переводов произведений Есенина в интернете и обнаружил их там огромное количество. Я стал их изучать. И должен вам сообщить, что качество практически всех этих переводов оказалось неприемлемым. Это касается переводов и носителей русского языка, и носителей английского языка. У первых, то есть русскоязычных переводчиков, переводы грешат огромным количеством элементарных грамматических, лексических ошибок, ошибок в сочетаемости и незнанием законов английской просодии, то есть правил стихосложения. А носители английского языка, судя по их переводам, очень слабо разбираются в тонких смысловых нюансах есенинских метафор и образов, а зачастую даже не понимают прямые лексические значения слов. Называть авторов этих переводов я не буду, чтобы никого не обидеть. Начну с переводов, выполненных русскоговорящими. Читаем у Есенина. В тихий час, когда заря на крыше, как котенок моет лапкой рот. И у переводчика. On the roof, when a quiet sleepy morning, like a kitten, cleanses lips by hand. Автор этого перевода поставил в соответствие лапки котенка слово hand – рука, применимое только к человеку и приматам. У большинства переводчиков огромные проблемы с английскими артиклями. Это, впрочем, свойственно русским переводчикам вообще, о чем я хорошо знаю благодаря многолетнему опыту преподавания перевода на английский язык. Вот некоторые примеры. Плачет где-то иволга, схоронясь в дупло. Hidden and hollow, cries an oriole. Сядем в копны свежие под соседний сток. We'll sit down there under a stack of hay. В глаза сразу бросается отсутствие неопределенного артикля при счетных существительных hollow и stack. А эти артикли здесь совершенно необходимы, и никакой поэтической вольностью их отсутствие оправдать невозможно. Вы, наверное, согласитесь со мной, что после этого сразу отпадают всякие стимулы анализировать дальнейшие переводы того же автора. Перейдем к творчеству другого переводчика, который с гордостью сообщает о себе, кстати, что учился в Гарвардском университете. Улицы печальные, сугробы да мороз, сорванцы отчаянные с лотками папирос. Sad streets, piles of snow and frost, desperate rascals with carts of cigarettes. Я здесь отвлекусь от всех остальных несовершенств перевода, отмечу только две лексические неточности. Во-первых, лотки папирос, то есть подносы, которые вешали себе на шею на ремнях разносчики-торговцы папиросами, превратились у переводчика в некие тележки, а сугробы да мороз переведено как piles of snow and frost. Переводчик, видимо, не отдает себе отчета в том, что frost, второе существительное,
вписывается в ту же самую конструкцию, то есть в итоге это можно интерпретировать как кучи снега и мороза. У этого же переводчика есенинский гудок пастуший, то есть звук дудочки или свирели, превращается в a shepherd's whistle, то есть свисток пастуха. Коровы, видимо, как у спортивного тренера, бегают по свистку. Обратимся к творчеству еще одного русскоязычного переводчика. Здесь наше внимание должно привлечь существительное «кистень» и его соответствие, предложенное этим переводчиком – tassel. Я допускаю, что не все современные люди понимают, что такое кистень. Это холодное оружие, палка с тяжелым металлическим шаром на конце. Но ведь, кажется, для этого существуют словари. А tassel – это кисточка, какие бывают на бахроме ковров, диванов. Как вы, возможно, знаете, если бывали у меня на сайте, мой девиз «Логика – царица перевода». Именно логически мы должны проверять все наши переводческие решения. Как можно приписать Есенину желание стоять с кисточкой в степи ночью? Что же касается англоязычных переводчиков, то и для них характерны значительные грамматические вольности. Вот строки. So a song of step, in execution, might deep resound with tone of bronze. Меня поражает телеграфный стиль этого отрезка, то есть отсутствие артиклей, которые и ожидаемы, и необходимы, сразу при трех существительных в одном предложении. Song – песня, step – степь и tone – тон. Я обнаружил и другие опущения артиклей в произведениях того же переводчика и начал уже подозревать, что его англоязычное имя и фамилия – это все-таки псевдоним, который взял себе, наверное, носитель русского языка. Одно имя переводчика я все-таки назову. Это Питер Темпест, английский журналист, который работал корреспондентом газеты Daily Worker в Советском Союзе. В 1980 году в Москве вышел сборник произведений Есенина с переводами Питера Темпеста. И именно эти переводы я считаю лучшими из всех переводов Есенина на английский язык, с которыми мне довелось познакомиться. Кстати, он старался переводить рифмованными стихами, что редкость в мире англоязычного перевода. Но и переводы Питера Темпеста страдают, к сожалению, непониманием образных смыслов нашего любимого поэта. Для примера возьмем строки из стихотворения «Я покинул родимый дом». «Я покинул родимый дом, голубую оставил Русь. В 3 звезды березняк над прудом теплит матери старой грусть». I've quit my mother's home, and left blue Russ, with 3 bright stars the birch tree grove consoles my mother's grief. Прежде всего, огорчает то, что нарушен размер стихотворения. Оригинал написан трехсложным размером, анапистом, а в переводе ямб двухсложный размер. Из-за этого интонация стихотворения меняется с печальной элегической на бодрую и уверенную. Это противоречит грустному смыслу произведения. Кроме того, в переводе нарушен образ. В 3 звезды березняк над прудом теплит матери старой грусть. В 3 звездочках, которые просвечивают сквозь кроны берез, автор улавливает теплоту материнской грусти. Питер явно не понял значения слова «теплит» и перевел как «consoles», то есть «утешает». И получается, что березняк звездами своими утешает грусть матери. Это совершенно иной и очень странный, и я бы даже сказал, бессмысленный образ. А теперь возьмем конец стихотворения. Переход голубую руку, Армстронг над мой надежд. И я знаю, ведь радость сам тем, кто вместе целует нож. От того, что
старый дом, головой на богов. Our one-legged maple shall over blue rust stand guard, to kiss its raining leaves is joy, and none so fine. The head of the maple tree so closely resembles mine. Как вы думаете, кто такие те, кто листьев целует дождь? Ну, конечно, это родители автора. Они целуют листья клена потому, что его желтая крона напоминает им русую шапку волос их любимого сына. Я считаю, что это важнейший смысловой элемент стихотворения, который переводчик обязан воспроизвести во что бы то ни стало. А что мы находим в переводе? Там говорится, что целование листьев клена вообще, кем бы то ни было, должно доставлять неописуемую, ни с чем не сравненную радость целующему. Я не буду утомлять вас цитатами из других переводов, но просто подытожу. Мои студии укрепили меня в мысли, что адекватного отражения на английском языке произведения Сергея Есенина в своей основной массе пока что не получили. Моя добрая знакомая из Соединенных Штатов, литературовед и переводчик, которая, кстати, изучала творчество Есенина, придерживается похожего мнения. Она все больше склоняется к мысли, что Есенин вообще не переводим на английский язык. Однако вспомним пожелание самого Есенина. Запах моря в привкус дымно-горький. Может быть, мисс Митчелл или Клод обо мне вспомянут в Нью-Йорке, прочитав все вещи, перевод. Я перевел это так. Sea air has a bitter tinge of smoke. Maybe I'll deserve a passing mention by a Claude or a Miss Mitchell in New York after they read this in a translation. И кроме того, как я уже сказал, практическая потребность в переводе стихотворений Есенина существует, так зачем же отдавать эту работу неопытным любителям и графоманам? Тот спектакль, о котором я сказал в самом начале, я перевел, взяв за основу лучшие из найденных мною переводов, но исправив наиболее очевидные ошибки и неточности. Кое-что пришлось перевести заново, конечно, отдавая себе отчет в том, что за столь короткое время добиться идеального результата невозможно. Но я не смог, даже выполнив это творческое задание, просто так отрешиться от творчества Есенина. Оно завораживает, захватывает, затягивает. А тут как раз наступал юбилейный 2020 год, год 125-летия со дня рождения поэта, и издательство «Аудитория» предложило мне поработать над изданием двуязычного юбилейного есенинского сборника, каких в нашей стране не выходило уже 40 лет. И я с удовольствием и огромным энтузиазмом взялся за эту работу. Конечно, я отдавал себе полный отчет в неимоверной сложности этой задачи. Стихи любимого народным классика ни в коем случае нельзя переводить, что называется, с лету. Нужно изучить все творчество поэта, изучить его жизнь, исследовать воспоминания современников о нем, понимать, через что проходил, что переживал поэт, создавая те или иные произведения. Нужно понять, каким видели поэта друзья, враги, другие современники. Наконец, просто окунуться в ту эпоху и в ту языковую стихию, которая царила в те времена, ведь язык меняется. Тогда слова могли означать не совсем то, что они означают сегодня. Кроме того, я понимал, что мне необходимо взглянуть на свои переводы глазами тех, для кого они предназначаются, то есть англоязычных читателей. И в этом абсолютно незаменима роль опытного редактора-носителя английского языка. Такой редактор у меня, к счастью, был. Это Ричард Уиллис из Великобритании, знакомый с русским языком и творчеством Есенина. И обсуждая с ним свои переводы, я прежде всего выяснял, какие смысловые нюансы и какие образы Есенина можно перенести в текст как есть, а какие, может быть, нуждаются в уточнениях, модификациях или даже отдельных разъяснениях.
чтобы моя мысль стала яснее вам, приведу пару строк. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Мой редактор сообщил мне, что смысл кажется ему странным. Мы прочитали для сравнения перевод Питера Темпеста, который звучит так. A row and fire is in the orchard blazing. Это довольно точный перевод, но по-английски он воспринимается слишком буквально. То есть читатель представляет себе реальный костер. Ричард сказал мне, что ему непонятно, почему этот костер именно из рябины, а не из другого дерева, какое используют на трава, и не заложен ли в этом образе какой-то неизвестный читателю смысл. Другими словами, в сознании англоязычного читателя не возник образ куста рябины, усыпанного ярко-красными ягодами, которые и создают вот это впечатление костра. По крайней мере, при дословном переводе. Такой совет заставил меня прибегнуть к другой конструкции с составным прилагательным со значением сравнения. The Rowan's fire red, but little wonder its fire can't keep warm a single person. Ну, раз уж мы вспомнили эти строки, давайте я вам прочту часть стихотворения на фоне того прекрасного романса, который положен на эти есенинские стихи. Отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли, печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. The golden grove is done with talking in its elated birch tree tongue. Above, the cranes are sadly flocking, but they don't grieve for anyone. Стою один среди равнины гола, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. While far away the cranes by winds are carried, I stand alone upon a plain forlorn. I think of my young days, so bright and merry, but in the past there's nothing I would mourn. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. I feel no sorrow for the years I squandered, nor for my soul's fast fading lilac blossom. The rowan's fire red, but little wonder its fire can't keep warm a single person. Вообще говоря, англоязычным читателям трудно воспринимать поэзию Есенина потому, что тот мир, в котором он вырос, радикально отличается от мира, в котором пребывает большинство жителей западных стран. Есенин вырос в деревне, поэтому ему были знакомы названия каждого растения, дерева, каждой птички. И эти названия – кирпичики для его образной системы и системы его смыслов. А большинство жителей западных стран – это жители городские. Они природу видят либо из окна туристического автобуса, либо по каналу National Geographic. Даже те, кто живет в пригороде, обычно знакомы только с садовыми растениями из цветников, которыми они себя окружают, и травку в которых стригут студенты и школьники. Как правило, они не представляют себе, как выглядит лебеда, рожь, черемуха или калина, не говоря уже о названиях таких лесных или луговых птиц, как иволга, чибис, карастель, кулик. У Есенина есть известное стихотворение
Не бродить, не мять в кустах багряных лебеды и не искать следа. Со снопом волос твоих овсяных отоснилась ты мне навсегда. Прочитав мой перевод, No more trampling goosefoot on the red bush, no more looking for you anymore. Never will I dream again in anguish of your hair out-colored as before. Редактор написал мне: This really doesn't work at all. Goosefoot must be the name of some strange plant or something. То есть для англоязычного читателя лебеда – это нечто странное и экзотическое. Когда мы прояснили это недоразумение, то пришли к выводу, что стихи нуждаются в примечании, разъясняющем, что такое goosefoot. Так у нас возникло решение давать примечания ко всем трудным для понимания местам в переводах. И не где-нибудь в конце книжки, как это принято у нас в академических изданиях, а прямо на той же странице, где напечатано стихотворение. В отдельных случаях я снабжал эти примечания также и рисунками, позволяющими что-то представить себе наглядно. Какие-то вещи лучше увидеть на картинке. Например, такие реалии, как сарафан, дуга в конской упряжке или, например, поддевка. Нам, россиянам, конечно, легче понимать образы Есенина, взятые из природы и деревенской жизни, но многие поэтические образы мы воспринимаем поверхностно, не вникая глубоко в смысл стихотворных строк. Возьмем, например, такое стихотворение. «Устал я жить в родном краю, в тоске по гречневым просторам, покину хижину мою, уйду бродягою и вором». Я вам прочитаю несколько переводов. Вот перевод Питера Темпеста. I'm tired of home life, sighs they heave, as buckwheat fill the far field yonder, my country cottage I shall leave, a vagabond and thief, I'll wander. Второй перевод англоязычного автора, если верить подписи. I'm tired of life in my own land. The boredom of the field's expanses. I'm going to quit my cabin, and, like tramp or thief, I'll take my chances. Перевод русскоязычного автора. I'm tired of living in my land. With boring fields and buckwheat fragrant. I'll leave my home forever, and begin the life of thief and vagrant. И четвертый перевод еще одного русскоязычного автора. I'm tired of living in my native land, yearning for the vast fields of buckwheat. I'll leave my shack, to be a vagrant and a thief. Здесь нас интересует вторая строка. В тоске по гречневым просторам. Что это значит? Два переводчика поняли эту тоску как некое воздыхание по полям гречихи. Это переводы номер 1 и номер 4. А два других переводчика про то, что такие гречишные поля поэту или лирическому герою надоели, он устал от них. Как видим, трактовки прямо противоположные друг другу. Внимательно прочитав оригинал, мы должны прийти к выводу, конечно, что тоска по гречневым просторам – это не усталость от них, а наоборот, желание их увидеть, стремление туда попасть. Но неужели же герой выражает свое стремление стать бродягой и вором только для того, чтобы достичь какого-то поля гречихи? Особенно комично звучит следующий перевод. Yearning for the vast fields of buckwheat. Буквально вожделея широкие поля гречихи. Мне кажется, что по прочтении такого перевода у английского читателя возникнет крайне странное впечатление. Он подумает, что за удивительные желания одолевают этих русских поэтов. Однако и русскоязычному читателю подобные рассуждения должны показаться странными. Зачем герою бросать родные края? Неужели и у него дома не сеют гречиху? И что такого он нашел в этих гречишных полях, которые располагаются где-то еще? Задавая себе эти вопросы, мы поймем, что это не поэт желает чего-то странного, а это мы, читатели, сами, наверное, не понимаем чего-то в его словах.
И вот тут я предлагаю вам поставить воспроизведение моего фильма на паузу и задуматься над тем, что же все-таки имел в виду Сергей Есенин в этих словах: «Устал я жить в родном краю, в тоске по гречневым просторам». А потом сравните вашу догадку с моим ответом. Кстати, я дам вам маленькую подсказку. Обратите внимание, что у Есенина сказано не гречишные просторы, а гречневые просторы. Между этими двумя словами, гречишный и гречневый, есть разница. Ну что, вы уже решили мою литературную загадку? Но я вам должен признаться, что я и сам разрешил ее далеко не сразу. К правильному ответу я пришел тогда, когда перечитал все произведение целиком и обнаружил, что в каждом четверостишии, кроме самого последнего, в нем ярко подчеркнут эпитет цвета. И вот тут я понял, что прилагательное «гречневый» – это эпитет из того же ряда. Это не атрибут гречки или гречихи, это обозначение цвета. И Есенин употребляет его точно так же, как мы часто говорим «розовый», вовсе не имея в виду что-то, относящееся к розе. Или, например, «малиновый» без всякой связи с кустом или ягодами малины. Для Есенина прилагательное «гречневый» обозначало цвет, характерный для цветущего гречишного поля, то есть беловато-розовый. Лирического героя манила не гречиха как растение, естественно, не гречневая крупа и не гречишные поля, а некие неизведанные пространства, залитые нежно-розовым сиянием. Ну, раз уж мы остановились на этом пассаже, позвольте я прочитаю вам все стихотворение по-английски целиком. I'm tired of living in my land. My dreams a white and pink expanse. It's time to leave my cabin and to roam the roads like thieves or tramps. Through white curls of the day I'll fumble to find myself a shelter humble. My dearest friend turned foe will put a knife for me inside his boot. The spring and sunshine of the meadow envelop my footpath in yellow, and yet the one whom I adore away will drive me from her door. Back to my parents' house I'll wander, take comfort that they'll cease to grieve. On a green evening by the window I'll hang myself by my own sleeve. Grey willows at the cemetery will bow their heads in tender nods. Unwashed, my body will be buried amid the barking of the dogs. The moon will row on in the sky and drop its oars in lake's expanses, while Russia will live on and cry and dance behind her wattle fences. Еще добавлю, что прилагательное «гречневый» встречается у Есенина и в других стихотворениях, и тоже с этим же цветовым значением. Например, «Твоя обветренная кожа лучила гречневый пушок». Гречневый пушок, то есть белый, беловато-розовый. Этот образ сразу создает впечатление нежной юношеской кожи. Но понимание есенинских смыслов, конечно, требует большего, чем знание каких-то природных явлений или атрибутов деревенской жизни. Давайте вчитаемся вот в эти строки. «Что случилось? Что со мною сталось? Каждый день я у других колен. Каждый день к себе теряю жалость, не смиряясь с горечью измен». Я прошу вас подумать над самой последней строкой. Что имел в виду лирический герой Есенина, говоря «не смиряясь с горечью измен»? Обычно, когда мы говорим, что не смиряемся с чем-то, мы хотим выразить протест против чего-либо, активное неприятие чего-то. И именно так и трактуется эта мысль в одном из переводов. Я не буду здесь долго останавливаться на неудачном употреблении сленгового слова «чик»,
применительно к девушке, которое в английском языке вошло в употребление лишь в 60-е годы и в контексте есенинской эпохи звучит совершеннейшим анахронизмом. Но мы сейчас не будем обсуждать качество этого перевода, а нас интересует понимание текста переводчиком. Мы видим, что последнюю строку он действительно трактует как некий вызов, несогласие, протест против чего-то. Но достаточно внимательно прочитать стихотворение дальше, чтобы понять, что поэт высказывает совсем другое настроение. «И спокойно вызов принимая, вижу я, что мне одно и то ж чтить метель за синий цветень мая, звать любовью чувственную дрожь». Лирический герой говорит о спокойном принятии вызова, о равнодушии к нему «мне одно и то ж». И в конце снова подчеркивает свое желание обрести душевный покой. «Так случилось, так со мною сталось, из того у многих я колен, чтобы вечно счастье улыбалось, не смиряясь с горечью измен». Другими словами, не смиряться с горечью измен у Есенина означает не огорчаться от измен, проявлять к ним безразличие. Соответственно, этой трактовке, которую я считаю единственно правильной, я и выстроил свой перевод. What's the matter? Why do I caress every day a different pair of knees? Every day I pity myself less. With unfaithfulness I'm more at ease. Эти примеры я привел в доказательство того, что Есенин далеко не такой простой и ясный автор, как некоторым кажется, а его стихи – это сложная система смыслов и образов. Я бы мог еще долго рассуждать на эту тему, но боюсь утомить вас, и поэтому перейду к следующему важному вопросу. Это передача рифмы при переводе есенинских стихов. Здесь очень многое упирается в проблему рифмы вообще в английском языке. Хорошо известно, что английский язык, несмотря на свое огромное лексическое богатство, очень беден рифмами. Об этом говорит хотя бы то, что в нем считается приемлемыми рифмами даже такие созвучия, которые в русском языке рифмами рассматриваться просто не могут. Например, окончание слов с единственным общим гласным звуком be и me или so, wow. В русском языке это все равно, как если бы у нас читались рифмами стена и вода или бери, уходи. В русском языке рифма более богатая и полногласная. Марина Цветаева, когда она описывала дружбу Сергея Есенина с Леонидом Княгиссером, писала, что испытывала, глядя на них, удовлетворение, как от редкой и полной рифмы. Рифма – это ключ к русской поэзии. Без нее, я считаю, русское стихотворение просто рассыпается и теряет не только красоту, но и смысл. Рифма цементирует слова, она объединяет их в смысловое и звуковое единство, делает более яркой самую простую мысль. А в английском языке рифмы часто, напротив, ведут к банальности. Скажем, если в конце стихотворной строки мы читаем или слышим слово day, то с очень большой вероятностью оно будет рифмоваться со словом away. А если мы слышим, например, you или там I love you, то с этим будет рифмоваться что-то вроде your dreams или my dreams come true. Решая вопрос о рифме, мы оказываемся в замкнутом круге. И если мы переводим без рифм, то у нас получается вялый и бессмысленный набор слов. А если мы переводим с рифмами, то часто скатываемся в ограниченный круг шаблонов и штампов. Выход из этой сложной ситуации подсказал мне Евгений Евтушенко. Конечно, не лично, а одна из его статей, посвященных русским пословицам. Он подчеркнул, что для них очень характерны неполные ассонансные рифмы. Евтушенко писал:
Существует такое определение – евтушенковская рифма. На самом же деле это рифма пословичная, частушечная. А зрелые стихи Есенина растут именно из частушек. Он очень хорошо, кстати, знал частушки, сам их сочинял, и после первых опытов, которые были построены более или менее на классических или даже западных образцах построения стиха, потом понял, что сила его поэзии лежит именно в опоре на фольклор, на русскую частушку. Многие его стихотворения написаны в частушечном размере, и он расширил границы этого жанра, использовав размер частушки даже для драматичных и грустных стихов. Ориентируясь на русскую частушку, Есенин широко пользовался ассонансами или неполными рифмами. Есть небольшое различие между терминами ассонанс и неполная рифма. Ассонанс, как правило, базируется на созвучии только гласных или в основном гласных, а неполная рифма, наоборот, на созвучии в основном согласных. Но я буду употреблять общий термин ассонанс, подразумевая и то, и другое. Позвольте я вам приведу некоторые примеры ассонансов у Есенина. Москву – тоску, звезде – избе, грустно – почувствуй, пламенем – деревянные, индивели – цилиндре, до зари – спирт, дьяволы – закладывал, крестьяне – понимали. Еще очень интересно, что Есенин достаточно широко пользовался разностопными рифмами, то есть у него часто рифмуются слова, которые имеют различный размер, различное число слогов. Например, пристань – пристальней, плачу – охваченный, тело – оголтелое, чаще – хрипящими, нечесанным – осень, некрасивыми – России. И даже есть такие рифмы, в которых ударный слог рифмуется с безударным. Умеет петь исповедь. Вот и я пошел по пути поиска ассонансов, чтобы расширить тот набор возможных рифмовок, который можно было бы использовать в переводе. Я поставил себе принципом перевод стихов Есенина эквиритмически, то есть тем же размером, и с использованием рифм. Но для того, чтобы расширить их круг, стал пользоваться ассонансами, стал искать эти ассонансы, чтобы стихи звучали более свежо и оригинально. Именно это и позволило мне расширить диапазон возможных вариантов рифмовки при переводе на английский язык. Кстати, ассонансы встречаются не только в русском, но и в английском фольклоре. Вспомним, например, поговорку «Honesty is the best policy». Кроме того, их все чаще берут на вооружение авторы текстов песен и мюзиклов. Кстати, вы, возможно, уже заметили некоторые ассонансные рифмы в стихотворении, в моем переводе стихотворения «Устал я жить в родном краю». Yellow meadow или wonder window. Но я прочитаю вам еще одно стихотворение «Собаки Качалова», в котором я широко использовал ассонансные рифмы. Give me your paw, Jim dear, for luck. I've seen no paw like yours. And now, together, let's sit, us two, under the moon, and bark at the serene and soundless weather. Give me your paw, Jim dear, for luck. Please stop, dear boy, my face is not for licking, and try to understand the simplest words, as you don't know what life is truly worth, and you don't know at all that life's worth living. Your master is both lovable and famous. His house is what a crowd of guests prefer. They smile at you, and everybody's aim is to touch or stroke your velvet coat of fur. You, as a dog, are devilishly handsome,
with such a lovable and trusting charm. There's not a guest, although you never ask them, whom you don't kiss like their drunken chum. My sweetest Jim, among your many guests, there've been all kinds of people, big and small, but one who's quieter and sadder than the rest. Has she by any chance paid you a call? She's sure to come here, that much I can warrant. So, in my absence, look her in the eyes, and gently lick her hand. Apologize for everything that was my fault, or wasn't. Самыми удачными своими переводами я считаю переводы тех стихотворений, где ради рифмы мне не пришлось ничего додумывать от себя, где я попытался извлечь нужную и хорошую рифму из самой смысловой структуры оригинального стихотворения. Например, «Тебе о солнце не пропеть, в окошко не увидеть рая, так мельница, крылом махая, с земли не может улететь». To sing the sun is not your fate, nor to see heaven through your window, though flapping fast its wings, a windmill cannot lift off the ground its weight. Окошко и мельница – две из опорных значимых единиц оригинала, а их английские соответствия образуют удачную ассонансную рифму window, windmill. Не мне, конечно, судить о качестве своих переводов. Но я вам должен сказать, что в тех случаях, когда удавалось создать рифму, не добавляя ничего от себя, а извлекая эти рифмы именно из самого оригинала, я испытывал то самое чувство удовлетворения, о котором писала Марина Цветаева. Мой жизненный путь пересекся с путем Юлия Морисовича Кацера, одного из лучших, а может быть и самого лучшего переводчика своего времени художественной литературы с русского языка на английский язык. Он вместе с Александром Владимировичем Куниным, кстати, являлся автором учебника «Перевод с русского языка на английский», вышедшего в 1964 году, и перевел довольно много произведений классической художественной литературы на английский язык. В минуту откровения Юлий Морисович говорил: «Я долгое время работаю переводчиком и всегда считал себя хорошим профессионалом. Но только сейчас, на исходе 7-го десятка своей жизни, я понял, что все это время стоял в предбаннике истинной сокровищницы богатств английского языка. И только сейчас мне открылись ее двери. Сейчас я увидел сияние всех драгоценностей, которые в ней хранятся, и научился ими владеть». Он хотел сказать, что истинный опыт профессионального переводчика приходит с годами, но, конечно, и в результате упорной, усиленной работы, умственного труда над освоением лексического и стилистического богатства. Я говорю это для того, чтобы предостеречь вас от слишком ранних попыток замахиваться на классику. Но мне иногда задают вопрос: а не замахнуться ли мне, далее следует фамилия какого-нибудь русского писателя? Я скажу, наверное, в 100-й раз, что умение бойко складывать фразы на иностранном языке так же далеко от владения профессиональными навыками перевода, как, например, складывание домиков из конструктора Лего от проектирования реальных жилых или промышленных зданий. Я убежден, что настоящий художественный переводчик должен быть глубоким знатоком теории перевода, теории поэзии, просодии, а также глубоко вникнуть в творчество переводимого автора, изучить его жизнь,
воспоминания о нем друзей, врагов, других современников. До Есенина, как и вообще до поэтической классики, нужно дорасти, дожить, домыслить, дочувствовать и дождаться, пока она тебя не позовет, если позовет. Замахиваться на классиков опасно, чтобы ненароком не травмировать их, ну и самому не попасть в графоманы. Кстати, совершенно необходима целая группа поддержки в виде опытных и профессиональных редакторов, среди которых обязательно должен быть носитель английского языка. У меня, к счастью, была такая группа поддержки. Я уже упомянул своего английского редактора Ричарда Уиллиса, но у меня были и замечательные русские редакторы, коллеги-переводчики, которым я безмерно благодарен. Я бы мог долго рассказывать вам о своем опыте, который приобрел, работая над переводами стихотворений Сергея Есенина. Но я боюсь утомить вас, и если вам интересно, просто предлагаю вам познакомиться с этим сборником. А завершу я свой рассказ словами «Sine doctrina vita est quasi mortis imago». Но не буду приводить перевод этого латинского изречения. Надеюсь, что вы сможете перевести его самостоятельно. Всех благ!